Хотелось бы свой рум-тур начать именно с этого места, потому что именно здесь, в этом ареале, мы сейчас живем. Это очень красивое место, очень живописное. Горы и детская площадка. Да, мы здесь проводим какое-то время. Очень круто, мне очень тут нравится. Моя любимая лавочка. Всем привет! На нашей площадке поставили новый заборчик. Вы могли эту площадку видеть у меня в обзоре площадок. Кто не смотрел, пожалуйста, посмотрите. Это очень классная площадка. Ее плюс и вообще превосходство в том, что она находится прям в горах тоже. Там несколько площадок в горах. И это одна из них. Очень классно. Мне так нравятся горы. Всем привет! Вчера мы с вами снимали, как я убираю. И сегодня я решила сделать рум-тур для вас. Показать комнаты, вообще заснять, где мы живем. Потому что в конце марта мы уже будем съезжать отсюда на новое место. И я бы хотела, чтобы это видео осталось здесь. И для нас, и для Торы потом, как она вырастет, будет пересматривать. Ну и, в принципе, даже и для вас, я думаю, интересно, и для моих родственников. В общем, для всех. Поэтому, надеюсь, вам понравится. Царянчик, камера сейчас трясется, потому что вы не представляете, как я сейчас сижу и снимаю, потому что у меня время с ребенком очень ограничено. Но мне бы очень хотелось, чтобы вам понравилось. Это наши входные двери. Говорю тихо, потому что здесь такое эхо. А здесь наша дверь. А там выход на задний дворик. В общем, добро пожаловать. Это нам давали в центре беженцев. И, в общем, такие карточки для детей или для нас, чтобы учиться. Вот так вот мы попадаем в прихожую. Здесь у меня мой Adventure Style. Вот мои любимые рюкзачки. Мои новые приобретения. Такие вельветовые рубашки, 2 штучки. И мои шляпы. Если вам интересно что-то подобное, напишите в комментариях, я для вас сниму больше. Возможно, вам прикольно будет все это рассмотреть ближе. Так, если бы я была Торой, я бы зашла и увидела вот такую вот штуку. Это для того, чтобы Тора здесь раздевалась. А вот здесь для нее маленький такой скамеечка такая маленькая. Там она разбувается, ставит свою обувь. Здесь у меня ключница. Вот такая вот маленькая прихожая. И здесь сразу можно зайти в туалет. Ну, тут ничего интересного нет. Так, вот здесь должна быть аптечка, но ее тут нет. Она у меня в другом месте. И здесь всякие химикаты, всякие штуки повыше, чтобы Тора не достала. Ну, я туда вообще, в принципе, и не лажу. Пойдемте дальше. Дальше мы попадаем в кухню. Свет. Здесь вот такой вот столик. Мне очень нравится, что оно выполнено все в таком вот
а-ля под дерево, такой, можно сказать, ретро-стиль. Вот эта вот полочка вообще моя любовь, такой, так можно сказать, one love. Здесь у меня, кстати, пуговички, всякая штука для хендмейда. Там такое немножко хлам, но просто все нужное, все я использую. Даже эту зажигалку использую, чтобы зажечь свечи или для палок-вонялок. Вот так вот. Мне очень нравится. Эту штуку здесь нашла. Очень понравилась. Цветы засушенные. И еще такая же. Это душевая, ну ванна, я вам покажу. Окна. Вот. Это тороны, 2 цветочка. Вот эти. А это моя мини-плантация с луком. Они отрастают очень быстро. О, коте. Пошел. Ну, вы уже видели мой видон сзади на загородку. Здесь мои полотенчики. Кстати, духовка и газовая плита. На меня наехали, что я часто очень готовлю. Но это не так. То есть я суп готовлю раз в 2-3 дня. И там йогурты мы кушаем. Может, мясо могу еще сделать, пожарить. Вот. И на меня наехали, что я очень часто не пользуюсь. Так вот, о чем это я? Я, в общем, очень офигела из-за этого и сказала, окей, ладно, не надо мне тогда газ. Купила себе электро такую плиту, я сейчас покажу. Потому что я не могла сама с ребенком использовать баллон за неделю, за 1,5 недели или за 2. И я, когда приходила домой, я явно чувствовала газ. То есть он вонял. И я так думаю, там была утечка, а все шишки посыпались на меня. Ну окей, ладно, решили это как-то вот. Просто я не пользуюсь вообще газом, больше не воняет. Я сплю спокойно. Лепница, там мои линзы цветные. Тоже, если интересно, пишите в комментариях, могу про новые свои цветные линзы снять видео. Это от лимончика, который я резала в прошлом видео. Здесь раньше были конфеты, но сейчас это больше для декора. Так, кто худает, просто отойдите, потому что здесь гликемическая бомба, я бы сказала. Вот. Хлеб я особо не ем, но Тора любит с яйцом, иногда там хренки какие-то делаю. Это тоже для Торы. Для меня только вот это. Ням-ням. Я обожаю вафли. Мойка стандартно. Вот это электроплита. Дешево и сердито. За 200 крон ее выхватила. Вот она уже немного поюзанная. Ну, хотя она была новая, но сейчас она очень быстро почему-то здесь, видите, так... Ее оттирала и не дооттирала. Микроволновку мне принесли. Тоже ретро-стайл, чем не ретро. Вот эти стены такие розовые с каким-то светло-желтым. И Торин уголок. Там раньше были наклейки, но я уже все почистила, когда убирала. Поэтому вот так вот. Тоже ретро-стайл. Я такую штуку для кормления, вообще такой столик, вообще никогда в жизни не видела. Он там раскладывается и может быть даже как горшок, короче, там дырка в нем. В общем, странная вещь, но спасибо. Тура там сидит, кушаем. Вот у него тут аперитивчик, можно подойти просто и перекусить. Это мудборд от Торы, как всегда. Теперь мы готовимся уже к Пасхе. Хотя мы на Пасху здесь уже не будем, мы уже переедем. Но почему бы не создать весенний муд? Правильно? Вот в целом такая вот у меня кухня. Мне нравится, хоть скромно, но мне кажется со вкусом. Да, это я оставила коробки, чтобы потом спаковаться и переехать. Но это уже скоро. Так что ждите новый обзор. А, вот, еще не показала. Здесь у меня все чешские номера экстренные. Если кому-то нужно, делайте скриншотик. Это важно, как по мне, потому что если ты
не знаешь эти экстренные номера, то, ну, если что-то случится, очень быстро нужно их взять где-то. И если ты не знаешь, где, это печально. Это Мария рисовала. Там вы еще увидите, вот там, ее картины. Она сама рисует. И часы, которые никогда не идут правильно. В общем, я с них вообще батарейку буду вынимать. Оформление классное, хендмейдовое, но сделано, ну, не очень качественно, скажем так. Ладно, заходим в комнату. Открываем дверь. Здесь видим шкаф, забитый книгами. Тут, собственно, очень много книг. И это мои рисуночки были. В принципе, мне нравится, что просторно, и жалюзи. Я не люблю пылесборники. Здесь вот стоит старинная пианино, потом покажу более детально. Здесь мои всякие палки-вонялки. Особенно мне нравится очень Пало Санто с корицей. Ну, опять-таки, с корицей. Вот эта картина, о которых я вам говорила, которую Мария рисовала. А здесь эта штучка для палок-вонялок. Иногда использую по вечерам, чтобы вкусно пахло. Вот здесь лежат мои тетрадки. Я сейчас изучаю цифровой маркетинг и электронную коммерцию. Это для настроения купила, чтобы отмечать там в тетрадках важный момент. Это моя новая, потому что та закончилась. Dreamer. Мечтатель, наверное. В общем, начала уже в ней писать. Здесь очень классно, потому что много света, но, конечно, шкафы немного все портят. Вот, это мое рабочее место, специальные очки. Здесь зарядки у меня всякие. Мне очень нравится работать, сидя на полу. Я не очень люблю там стулья. Так, там сейчас Тора спит. Здесь вот шкафы, они просто везде. Закрываю дверь, тут лучше не смотреть. Тора, он спит после прогулки, вообще вырубилась. Ну вот так вот такая комната. Мне очень нравится, потому что когда свет проникает, то очень позитивно. Это старая пианино. Как вы думаете, какого года вообще оно производство? Или даже века, я бы сказала, потому что это раритетная вещь, просто класс. Мне очень нравится. Я сейчас вам постараюсь ее показать, открыть. Вот, смотрите, 1877 год. Офигеть! Просто практически, можно сказать, середина 19 века. Сохранилась она очень в хорошем состоянии. Мария, она очень творческая, она играет, она преподает игру на пианино. В общем, вот такая комната и такие старинные вещи меня здесь окружают. Вот последняя комната, которую мне хотелось запечатлеть. В общем, хотелось все сделать красиво, но здесь Тора был вот там в углу. Все было прилично, но тут не без Торы, так что вот как есть. Это просто ее игровая. Там иногда у меня сушится полотенце. Ее халабуда. Свет, огонь всегда выручает. И я. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, вам было интересно с нами провести денек. Если это так, пожалуйста, подписывайтесь, ставьте лайк и пишите комментарии. У меня было очень много к вам вопросов. Думаю, в комментарии есть что написать. Так что спасибо. Всем пока. Спасибо, что зашли к нам в гости. Пока-пока.